Я, конечно, ну, доволен, что мы, например, что закончился сезон, что можно отдохнуть после этих зим, как мы готовились, тренировали, было так, что и, ну, уже и сил не было, и погодные условия были плохие, уже, можно сказать, как правильно выразились тренера, в моменты, что мы в морально-волевых качествах, то есть вывозили тренировку. Как и на, были нагрузки хорошие, и погодные условия говорю, были очень плохие. То есть там снега было по пояс, на кончах там нас вообще завалило по, шее. То есть такие все были, ветрах Были такие моменты, что не то, что руки опускались, просто не, было сил тренироваться. Желание было, но сил не было тренироваться. Все время находишься на базе, на базе. Ну, потом привыкли, как-то вошли в колею. В последнее время солнце вышло, потеплело, так само хорошо стало, и на душе приятнее. Самым сложным было это, когда только начался сезон, и когда предстояла первая встреча с казахами. Для меня было самое сложное это сделать первый раз вес. Я тогда еще ни, ни разу как бы не делал вес 61 для меня было это как бы чуть-чуть дискомфорт, потому что я уже очень давно не боксировал в этой категории. То есть я перешел в 2007 году в 64, и с 2007 года я не гонял так, ну, так много веса. То есть это для меня было, наверное, самое сложное – перебороть этот барьер и сделать вес. Ну, когда сделал, потому что как-то взвесились, аж, можно сказать, ожил. Я, я думаю, для меня не будет какой-то там барьер такой, что тут шлемы, а тут без шлема, там формула боя другая будет. То есть я недавно боксировал в Киеве, буквально сразу через два дня после встречи с азербайджанцами. Я с азербайджанцами не боксировал, но вот после этой встречи я боксировал в Киеве на турнире «Киевские перчатки». И там боксировали мы боя 3 по 3 на без шлема. То есть, я так особо не почувствовал, я думал сейчас будет мне тяжеловато перестроиться, там три по три, это не пять по три, то есть пять по три там не все время подумать, подвигаться, а три по три нужно э, действовать быстрее чуть-чуть. Я думал для меня будет, ну как-то, э, какой-то барьер, я никакого барьера не ощущал, я чуть -чуть вышел сразу, как бы начал работать, три раунда, как бы, может быть, даже не устал, наоборот, я... я сразу включился в работу и... Может быть, ничем не отличается. Я не берусь говорить, перспективнее это или нет, но мне кажется, было бы интересно так. Ну, это что-то новое, то есть новое всегда интересно. То есть это что-то новое, я думаю, было бы интересно так. То есть область против области, то есть стенка на стенку, это как говорится у нас. То есть, мне кажется, было бы интересно. И каждый болел, ну каждый понимал, что ну, каждая победа на весь уровень. То есть выиграл там, тот вес, тот вес, тот вес. Так, мы впереди, я думаю, каждая команда друг друга поддерживала. И мне кажется, команда была так, ну, дружнее, сплоченнее, потому что каждый друг за друга переживает, потому что из-за каждого зависит, э, можно сказать, судьба или там, дальнейшие обстоятельства другого человека. Я не сказал бы, что я там стал сильно известным. У тебя многие знают, по сравнению с тем, что было до ОСБ. Не, ну конечно, до ОСБ нас, можно сказать, вообще практически никто не знал. Ну, узнали там, олимпийских чемпионов, призеров Олимпиады, чемпионов мира. А ОСБ это такое отсветления бокса, которые стали на стране раскручивать, я вот заходил в группы, вконтакте, там, где я смотрю очень много людей как бы, интересуются, все болеют, переживают за команду. У ну, нас что там стало сильно известно, да, приятно некоторые узнают, там это вы там все. особенно когда проходят, проходили бои у нас э, в Киеве перед боями мы все приезжаем в зал, то есть в, на то место, где проводится турнир. Там малыши, там может сарафироваться, можно расписаться. Ну, было очень приятно. Мне эта поездка очень понравилась, потому что я сам родом из села и тренировался. Я, я вот когда попал в тот зал, у меня аж внутри так ну, чуть дерган. Можно сказать, чуть ли на слезу не побил, потому что я сам тренировался в таком зале, в школьном зале тоже, когда был маленький. И у нас тоже такой же был школьный зал. То есть я смотрю на этих детей, то есть я ставлю себя на их место и представляю, что если бы на тот момент, когда я был маленький, к нам приехали там, боксеры, которые по телевизору показываются, мне было бы интересно, я бы такими глазами следил бы за ними, то, что они говорят, как они пытался бы как можно больше там, уделить внимание, чтобы за них побыть рядом. То есть. Мне mm -hmm. очень эта поездка понравилась и ну, напомнила мое детство, начало моей боксерской деятельности. А ты его поехал вот сейчас, даже когда там закончится сам, допустим, у себя где-то может, даже в свой родной зал? Конечно, поехал, но ну, по возможности просто сейчас, можно сказать, нет времени даже поехать, а дома не было уже именно у себя на родине, родители уже где-то месяца два, наверное. В и, и последний раз я приехал на день, и так маму даже с папой только не видел. И там какие дела были. Заехал и уехала. в зал зашел, и то там, в зале уже толком никого не было. Я так вот, посмотрел, подышал там, воздухом, который он дышал в детстве, Побыл там, меня это чуть как бы даже подзарядило. Мы очень дружились так со всеми все время вместе общаемся, то есть командный дух у нас такой стал, то есть все друг к другу относились с, с пониманием, с уважением. У нас, я вот даже на своей памяти не помню, что у нас там возникали какие-то такие серьезные ссоры, даже мелкие ссоры там между собой вообще нет. То есть мы, мы все друг друга знали, но мы никогда не находились столько времени как бы вместе и в одной команде. И никогда так друг за друга не переживали. Если раньше, например, боксировали сам за себя, то есть боксировали там тот или тот, то есть там, непосредственно мой товарищ, да, я за него там, переживаю, там боксирует кто-то другой, там, ну нет времени пойти там его посмотреть, потому что там делаешь вес, там или еще что-то на соревнованиях. А тут мы ну, каждый друг за друга переживаем. Да? и друг за другом наблюдаем, чтобы если вот он готовится на встречу, чтобы более-менее подошел в нормальной форме, чтобы не травмировался. То есть как-то как, как один-единый механизм работает, то есть это интересно. Конечно, я думаю, именно за вот такой вот сплоченностью, но я думаю, ну, может, скучать будем. Ну, просто я решил, что как бы, я немного очень ее провел. Да, я устал, конечно, но и морально, и физически всегда, всегда быть, это, можно сказать, 7-месячный сбор такой. Всегда быть как бы 7 месяцев на сборе, каждый через день стоять в парах, там, и, ну, хорошие физические нагрузки мы там получаем. Вот. Ну, я как бы решил, что еще есть силы и поехать на, на сбор и попробовать себя в качестве, ну, то есть в составе команды, если будет такая возможность выступить на чемпионате. Дай, даст Бог, получится и на чемпионате мира, если буду в номинатической форме, и дай Бог, чтобы не было ни травм, ничего, потому что хотелось бы выступить и на чемпионате мира. Ты выступал до этого уже на чемпионате Европы? Выступал и только среди, то есть, по кадетам, по то есть по молодежи сбой. То есть 17-17 лет и с взрослым я не выступал. По я выступал только на Кубке Европы. Не, ну то есть манера ведения боя в шлеме и без шлема чуть-чуть, конечно, отличается. Когда в шлеме чуть-чуть пренебрегаешь защитой, и, там где-то на себя принимаешь, то есть не так чувствуешь эти удары, особенно по верхней части головы, то есть там не шлем. То есть где-то руки поставил, то есть шлем, но по-другому. Все где-то брови закрываются, если где-то головами уже. А без шлема там чуть, чуть совсем работа другая. Там больше как бы, акцентируешь внимание на защиту. Можно сказать, второе чувство открывается. Более чувствительный становишься. Ну, мне так кажется, по крайней мере. Более становишься чувствительный. И каждый там, удар стараешься не принимать на голову и больше уходить оттуда. То есть, конечно, без шлема, я не говорю, что интереснее, по-другому. Манера ведения боя чуть отлич... будет, мне кажется, отличаться. Мне, например, иногда нравится боксировать в ближней, средней дистанции. То есть, хотя я высокий и длинные руки, но мне больше иногда нравится ближняя, средняя дистанция. То есть в шлеме мне уже будет себя комфортно чувствовать в этой дистанции на дальние, да, на дальние можно и без шлема, а вот в ближней э, шлеме, конечно, по комфорту. Но единственное, что меня, как правильно выразиться, чуть-чуть напрягало, это когда мы, например, готовимся, тренируемся, и приезжает куча камер в зал, наставят камеры, и а мы в этот момент, то есть, если бы это была работа там, ну, показательная, просто на показуху, на камеры поработать, тогда бы мы спокойно там, для красоты там, встали и там, подрыгались. А когда именно непосредственно мы готовимся на ну, завтра, послезавтра, через 3-4 дня вылетать там, на бои, у нас должна быть серьезная тренировка, много очень камер, она, конечно, отвлекает. Это именно открытые тренировки, ты имеешь в виду, или когда вот приезжали просто вне... Нет, открытые тренировки, когда проводили. Когда приезжает на там полный зал камеры, ну конечно, чуть чуть отвлекает. Ну, сам себе, конечно, говоришь, не обращай внимания на это, это ну, не должно тебя отвлекать, то есть настраиваешься. Но так я в себя не мучил, не, не например, их вообще не было. Конечно, ну, иногда чуть-чуть уставали. Камеры, ну, даже вот ребята, я замечал, начинается разминка, если мы всегда в залу все разбросаемся, и один там разминается, а другой там, когда камеры, все, кто от камеры прячутся, кто то углы, то есть такое. Ну, конечно, я думаю, мне кажется, как и напрягает немножко камеры. Ну, это же часть тоже работает. Работа. А. Ну, да, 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 да. Ну, как бы от этого не убежишь. То есть, должны, я считаю, если страна за нас болеет, переживает, они должны как бы видеть, что мы делаем, как мы готовимся. Я думаю, это интересно в публике, вообще зрителям, болельщикам нашим. Ну, так получилось, что я боксировал в синем углу, а наши болельщики как раз сидели в том секторе, где находится синий угол. То есть их хоть было и мало по сравнению с казахами. Казахи там полная арена, одни казахи, да, они, можно сказать, шапками закидали только наших болельщиков, потому что соотношение было очень большое. И вот я как раз и не могу, было, и они были наши болельщики, угол вот, трибун, да, сектора, то есть там сидели наши болельщики. Я слышал вообще все голоса, как болели, как вот очень сильно слышал, Вася стоял, можно сказать, Возле самых бортиков, там, где уже не пускали зрителей, он, можно сказать, стоял там в самым бортиках. Я очень сильно слышал, как он кричал, поддерживал. И потому что каждый из нашей команды понимал, что э, каждая победа это плюс нам очки. И каждый друг за другом переживал. И вот, ну, ребята вообще все переживали. Ну и наши болельщики тоже переживали, кричали, болели. То есть я, мне это даже можно сказать давала сил, может быть, энергии. Я слышал, что наши болеют, я знал, что там в этом углу сидят наша группа как бы поддержки. Я чувствовал это, и у меня был такой прилив сил. А ты не ощутил, да, когда негативного какого-то, когда -то? Негатива, нет, негатива. Вот, например, по сравнению с Азербайджаном, я в Азербайджан тогда не летал. Я смотрел дома, когда была встреча в Азербайджане с украинскими товарами. Они думали там у себя, себя вели, конечно, по, по отношению к нам по-хамски. Это и ребята рассказывали, и я видел по телевизору, как они кричали, ну, то есть слышал, как они там кричали, то есть такое. Как, например, встреча в, в Англии, когда боксировали тоже наши в Лондоне, как там тоже болельщики на наших чуть ли не бросались стулья. А казахи, они ну, сами по себе ну, такой народ спокойный, добродушный, я... Они, конечно, за своих болели, но я не слышал, что там, в какой-то грубой форме они там кричали на нас. Ну, может, один-два кричал, но там их и не слышно было. Когда я первый раз вышел в ринг в ФСБ и... и выиграл. Это для меня было очень приятно. Особенно в тот момент, когда я, я, вот как сейчас помню, я вышел в ринг, первый раунд начался, я думал, так, еще пять раундов, так, надо как-то построить тактику ведения боя, думаю, надо построить тактику. Тут соперник налетел, у меня куча ударов, я же не понял вначале вообще, куда я попал, он уже это за бокс такой, там где-то придерживает, там где-то локтями давит, то есть судья Судья там не, не так, как у нас, да, в любителях, то есть как думаю, до этого было, как я привык в любителях, что там стоп, там, делать замечание и показывает да. Там. А здесь просто что-то говорит и, и просто растаскивает, как, как собака, вас растащил, для меня это было не пока перестроился, а потом, когда я вот перестроился, я понял, что нужно делать, вот это оно, уже было Начало этого да, приятного ощущения, когда мне еще руку подняли, я в такой эйфории был, что я пришел в Зилату, и когда мы с вами записывали вот это первое интервью, я в такой эйфории был, я даже не понял, ну, что я говорю. Да, тогда я был счастлив очень.